Домашний зоопарк, уголок дикой природы в собственном дворе устроил житель Энгельса. В основном он собирает разных птиц, в том числе экзотических. Но есть среди его питомцев и другие представители фауны. Об увлечении, которое стало смыслом жизни, рассказывает Татьяна Кудасова. О таком зоопарке Ренат мечтал с детства, но квартира могла вместить только рыбок, несколько попугаев и собаку. Сейчас у него частный дом и около 500 питомцев. Самое главное увлечение Рената – птицы, поэтому в его коллекции только редкие и эксклюзивные пернатые. Утку, мандаринку до недавнего времени он видел только на марке. Их родина – Дальний Восток. За свой яркий и необычный окрас они даже попали в Красную книгу. Теперь ими Ренат может любоваться каждый день. Я в детстве просто марочку где-то приобрел, не знаю, купил марочку, так понравилось, я никогда в жизни не видел. Я просто мечтал увидеть когда-то такого. Ну, у нас же нет ни в Саратове зоопарка не видел. А тут такая возможность появилась года 3 назад. И вот я купил себе этих пару мандаринок. Теперь утро Рената и его жены начинаются с обхода питомцев. Он утверждает, что к каждому нужен индивидуальный подход. Фазаны больше любят кукурузу, петухи и куры – семечки. Но главное лакомство для всех пернатых – виноград. Им Ренат балует своих питомцев. Специальный рацион и у попугаев. Для птенцов варят рис и выращивают листья салата. Всех остальных, а их больше 100, кормят травой. Свой зоопарк Ренат собирал 10 лет. За это время у него появилось 8 видов фазанов – золотые, лимонные, королевские, алмазные, серебряные и румынские. 6 пород голубей, декоративные петухи и куры, попугаи, индюки, белочки и собаки. Последнее приобретение Рената – павлин. Его он привез с выставки из Ростова-на-Дону. Скоро у птицы появится свое отдельное жилье. Сейчас Ренат активно занимается строительством нового дома для пернатого. Для него все питомцы как домашние животные, поэтому продавать их он не хочет. Да когда мне продавать? Я люблю это просто, это хобби мой, а не бизнес. Этим, например, чтобы заниматься, надо весь двор загородить вольерами. И тут, зачем? Красоты не будет. Жамиля увлечение мужа поддерживает полностью, а для соседей даже устраивают экскурсии по домашнему зоопарку. Все они у меня любимчики, все, от фазанов до уток. Мечта вот еще попугая большого. Говорящего? Да, говорящего. Мечта Рената – организовать выставку своих питомцев в каком-нибудь парке, чтобы его птиц увидели все. Татьяна Кудасова, Александр Шевченко, Кирилл Логинов, Вести, Саратов.